श्यामचंदर देव जी की जय। श्री नितायो श्री गोविंद जय नमो भगवते पुराण पुरुषोत्तमाय वंदेहं श्री गुरो श्री पतमं श्री गुरु वैष्णवांश्च श्री रूपं साग्रजातं सर्वगणानां तं सजीवं साद्वैतं साधुतं परिजन सहितं श्री कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादं सहगणलता श्री विशाखान्वितांश्च आजानलंबित भुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैक पितरौ कमलायताक्षौ विश्वंभरौ द्विजवरौ युगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये वाञ्छाकरपितरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्येव च भक्तानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हे श्री सनातन प्रभो करुणांगराशे हे रूप दुर्गत जनहित दयालोको हे भक्ति सुमते रघुनाथ दासो श्री जीव में रूप मनुमते दयांतरा तुलसी काम यत्र यत्र पद्म बनानि च पुराण पठनम यत्रो तत्र सन्नीतो हरि तत्रैव गंगा यमुना त्रिवेणी गोदावरी सिंधु सरस्वती च सर्वान् तीर्थान् वसन्ति तत्र यत्राच्चतुर्दारकथाप्रसङ्गः बुलबृन्दावन बिहारी लाल की जय। राधा परम मंगल श्री श्रीमद्भागवत महापुराण वेरी वेरी ऑस्पिशियस श्री श्रीमद्भागवत एंड इन पंचम स्कंध श्री सुखदेव इज डिस्क्राइबिंग द Dynasty of Shri Rishabhdev Bhagwan. So just translation. Priyabhrita Maharaja. Dynasty of Priyabhrita. So just translation повествование о династии Priyabhrita Maharaja и о царе Ришабхдеве. Priyabhrita got 9 sons and then Nabi was born. Nabi Maharaj was born. У Priyabhrita было 9 сыновей, среди них второй был Набха. Nagaraja did not get any issue, so he performed the Putreshti Yajna, the yajna by which a person can get a son. Так как Набха оставался бездетным, он провел Путрешти Ягью, Ягью ради получения сына. From Yajna Kunda, fire, Shri Yajna Bhagwan Das appeared. Ягья Пуруш появился из жертвенного огня. And all Ritvik Brahma was serving, praying him that your this appearance is not due to our bad month. It is due to the love of our Yajma, of our king, for you. И Ритвика Брахманы, жрецы, обратились с молитвой Господу. Они сказали: Господь, мы прекрасно понимаем, что Твое появление тут произошло не благодаря нашему знанию ведических мантр, а Ты пришел сюда на зов любви своего преданного, нашего царя Набхи. Архасимо архатам асмакам анукатханам намонам иттета упсикшатам. Шри Гурдев has taught us only namo namo. We are only to praise you only. We do not have any other thing.
Все, что у нас есть, мы оснащены лишь намона махаэта. Все, чему наш Гурудева обучил нас, мы можем лишь кланяться тебе. Our yajman, that means on behalf of the person, we are offering this yajna. We are doing this yajna. That yajman, yajman is on behalf of which the yajna is being done. So, our yajman want a son like you. Наш яджиман, тот, кто заказал эту яги, от чего имени мы проводим ее, он жаждет обрести такого же сына, как ты. And Rishida, Shibhavan answered to them, that I am in parallel, and you are saying that he wants a son like me, so I am in parallel. So I mean myself take birth in the house of Shri Nadi Maharaj. Ну, Господь ответил, мне нет равных, поэтому у него не может быть сына подобного мне. Мне самому лично придется родиться его сыном. Once Indra did not reign in the territory of Shri Nadi or Shri Rishabdev. Однажды не шел дождь. Индра не посылал дожди на ту землю, на то место, где жил Наби и Ришабдев. And Shri Rishabdev ji, by the power of his own tat, or own austerity, or own opulences, he made rain fall. И Ришабдев, используя свою божественную силу, сам призвал дожди. And Indra became very much ashamed, and he offered his daughter to Shri Rishabdev ji. Индре стало стыдно за свой проступок, и он предложил свою дочь в качестве супруги Господу Ришабдеву, и тот принял ее в жены. Ришабдев produced 100 children from Shri Jayanti. Jayanti родила ему 100 сыновей. And among them, 9 was the first was the eldest. He was Adi Bharat, the Pratham, the first Bharat. И первый сын это был изначальный Ади Бхарат, первый Бхарат. 9 was Навайогишва. 9 были Навайогендрами, мастерами мистической йоги. And Kavi Hari Antariksh Prabhupada Pippalayan Agarhotra Dumil Chamaskar Bhajan, these 9 Yogeshwar, they are pastimes, they are life will be described onward on the 11th canto. В 11-й песне Шримад Бхагаватам мы услышим о жизни и деяниях этих мастеров, мистиков Навайогендр. And 9 became the king of 9 Varsha of Chandradeep. И каждый из них правил одной Варшей. And 81 they became Brahman. А 81 сыновей стали брахманами. So it shows that in Satyuga the world vyavastha was not according to the birth. It was according to the their activities. И вы видите, что в Сатья-югу каста не определялась рождением в определенной семье, а определялась гунами, качествами личности. But in Kaliyuga, the birth vyavastha is fixed by birth. Но в Кали-югу, в котором живем мы, каста определяется, социальный статус определяется рождением. So among 100 children of Shri Rishabdev ji, some were Brahman, some were Kshatri. So that was the idea. Some were Rishi, some were Kshatri. So this is the according to their activities. Из 100 сыновей Ришабдева, то есть некоторые были брахманами, некоторыми были кшатри, некоторые стали великими риши, то есть в соответствии с их природой и качествами определялась их жизненная деятельность и призвание. Ришабдев was crowned by his father, and his father
Nami Maharaj went to the forest and he there did the bhajan and went to Sri Vaikuntha. Nami Maharaj короновал царя Ришабдева. Тот занял престол, и Наби Махарадж отправился в лес совершать тапаси, медитацию на Господа, и отправился, достиг совершенства, нашли Вайкунтху Даму. One day, Shri Rishabdev saw his 100 sons as well as his pupils. Однажды Ришабдев, его 100 сыновей и все подданные собрались вместе. And in that summit, he preached to them. И на этой ассамблее Ришабдев стал наставлять всех. Наям дехо дехо бхаджам нирлоке каштам камам арвате вибхуяме. О, my son, Ishwar has given this body not to eat, drink and be merry. This body is given to perform Bhagavad Bhakti and Dhyan. This body is not for the material things. И Ришабдев объяснил всем, он сказал, Господь дает нам человеческую форму жизни для того, чтобы мы чувственно наслаждались, используя это тело. Это тело предназначено для совершения баджаны, совершения бхакти, гьяны, самореализации. О, my son, you should perform tap, austerity. Because the material things can be achieved by living the any life, in any life, those are achieved. Чувственное наслаждение доступно всем формам жизни, даже всем животным, поэтому не тратьте попусту время, а совершайте аскезы. By doing sanseva, two things are found. The first thing is the aparadha, it removes the aparadha. Служа вайшнавам, мы можем избавиться от аппарата, от последствий за свое оскорбительное поведение, сева, апарадхи, нам, апарадхи, то есть все недопустимые вещи, которые мы совершаем в процессе служения, мы можем очиститься от них благодаря служению чистому вайшнаву. And the second thing is that seeing the attitude of service to a sant or a saint person, he have this idea. This idea comes in his mind that, oh, this person is interested in Bhagavad Bhakti. So he preaches the Bhagavad Bhakti. Unless you will serve a person, he will not preach it. By his service, he will be motivated. Seeing that this person is interested in service, so he will preach Shri Bhagavad Bhakti. So these two things are much more important and very much important for the servicing Shri Gurudev and Vaishnava. В чем заключается важность служения Гурудеву и чистым вайшнавам? Во-первых, мы освобождаемся от реакции на наши аппаратхи, оскорбления. А во-вторых, что очень важно, когда мы начинаем активно служить, мы привлекаем внимание Святой Личности. Он понимает, что мы заинтересованы в том, чтобы духовно развиваться, и начинает наставлять нас, дает нам духовные познания. Потому что если мы не служим, то ему может показаться, что нам это все очень неинтересно. И он не будет сам добровольно гоняться за нами и давать нам наставления. То есть надо нам активно проявлять себя в служении, чтобы заинтересовать в себе вайшнава. Mahaseva dwarmaham vimukte. So the service of a devotee or a great person, it is the gate, entrance gate of moksha. And the company with the passionate persons, kamijan, it is the gate of hell. То есть надо понимать, что общение и служение вайшнавам, чистым вайшнавам, Шри Гуру, это врата в рай. То есть не в мирской рай, а в высший план бытия. А общение с обывателями – это врата в ад. Тамо дварам йошитам сангам. The company with the ladies is not so bad. It is not bad, but the company with a passionate person, it is much more bad. So they are not chastising
the ladies, the women, they are chastising the passionate persons. They are much more dangerous than the company of a good lady. И общение с противоположным полом не настолько опасно, как опасно общение с сластолюбцами. То есть, если мы общаемся с представителями, с людьми, которые одержимы вожделением, это гораздо опаснее для нас, если мы общаемся с достойным представителем или представительницей противоположного пола. Whatever is said for ladies, it is also applied for men. Когда в ведической культуре что-то говорится, какие-то порицания или что-то говорится в адрес женщин, нужно понимать, что это относится к обоим полам, что тут не только женщин ругают или жрят, что это, вы должны понимать, если мы женщина, это для нас это мужчина, если это мужчина, то женщина. Sometimes it seems that in Shastra there are so many places, on so many places, the ladies and the women are chastised, but it is not correct. Actually, they are chastising the passionate attitude, not the any gender. И поэтому женщинам не стоит обижаться, когда они слышат какие-то порицания или нелестные высказывания в адрес женщин. Нужно понимать, что это подразумевается оба пола, и что порицается не сам человек, а его страсти, его слабости. My son, you should have devotion for Shri Gurudev. Unless a person is devoting Shri Gurudev and son, he could not get Bhagavad Bhakti Marga. Ришабдев сказал, сыновья, культивируйте в себе любовь и привязанность к Гурудеву, потому что если у вас не будет любви и привязанности к святым, то жизнь будет полностью бессмысленной, никакого блага вы не обретете. And by meeting the son, a person will get satsang and harikatha, krishnakatha. Потому что оказавшись в саду санги, человек возвысится сам благодаря общению с чистой личностью, услышит харикатху и киртан. А это будет изгонять из человека вожделение, страсти. You should think that guru na sasya, swajno na sasya, pitan sasya, janni sasya. I am saying that guru should be like Shri Mata. Otherwise, Shri Balaraja has left his guru Shukracharya. Но гуру должен быть истинным гуру, таким как Нарада, а не таким как Шукрачарья, гуру демонов. Потому что Кали Махарадж отрекся от такого гуру, как Шукрачарья, который давал ему недостойные наставления. Брат should be just like Vibhur, who preached Dhritarashtra, the lotus feet of Shri Krishna. Otherwise, Vibhishan has left Ram. Потому что брат должен быть достойным, таким как Видура, который наставлял Дхритарашту, проповедовал ему о служении лотосным стопам Кришны, а не таким братом, как Равана, от которого отрекся Бибишан. And a father should be like me, Shri Rishabhadevji said. Otherwise, Shri Prahlad has left his father, Hiranyakashipu. Отец тоже должен быть достойным, таким как я, сказал Ришабдев Махарадж, потому что Прохлад Махарадж отрекся от недостойного отца Хираньякашипу. A mother should be like Suniti, who preached his son Dhruva, the lotus feet of Shri Krishna. Otherwise, Shri Bharat ji, Maharaj, Shri brother of Shri Ram Bharat, has left his mother Keke. И мать должна быть достойной матерью, как Сунити, которая наставляла своего сына совершать баджану лотосным стопом Господа, а не такой матерью, как Кайкеи, от которой отказался ее сын Бхарат. And duties should be, gods should be like Shri Shiva, Mahadev, who preached Pracheta, the Bhagavad Bhakti. Otherwise, the king has left Khatwang, he has left Devata, and he came on the earth. И Девата должен быть тоже достойным, таким как Господь Шива, который наставлял Прачетан.
а не такими деватами, которые обитают на сварге, наслаждаются, и от которых сбежал Катванга Махарадж поскорее. And the husband should be like Karman Rishi, who gave Kapil Devji. Otherwise, Yajna Patni has left Chaturved Brahma and they rushed to Sri Krishna and offered fish to Sri Krishna. И муж тоже должен быть достойным таким, как Кардама Муни, который, сыном которого стал Капил Дев, а не такими мужьями, как эти брахманы, которые проводили яги для Камсы Махараджи, от которых сбежали их жены, чтобы накормить Кришну и его друзей. You should think that my body is transcendental. It is not of Saptadhatu. It is not material. Ришабдев сказал им, вы должны понимать, что мое тело трансцендентно, оно не состоит из саптадхату, семи субстанций. You should especially serve Brahman. И вы должны достойно служить брахманам. На брахмане, брахмане из туле бхутмане. I am not comparing Brahman with other normal persons, normal men. Брахманы — это элитный класс, их нельзя приравнивать другим смертным. If anything is fit to Brahman, then I eat it myself. I am not so much happy in offering the ahuti in fire as I became pleased by feeding Brahman. И Господь сказал, я настолько благоволю брахманам, когда их кормят, кормят меня самого. Мне гораздо приятнее, когда кормят моих брахманов, чем делают жертвенные подношения в ягью. То ясмин нави прутам шаддеям ашнам камин нат сагдхуте. In Agnihotra, in offering the feast in the Agni, I am not so much pleased as I became pleased by feeding a brahman. Господь сказал, ты и эти подношения, которые вкладывают в жертвенный огонь, Агнихотру, не радуют меня настолько, насколько меня радуют пиры, устроенные в честь брахманов, чтобы накормить их. Mainly if a brahman and a person who is having the knowledge, he should be a wise person, a knowledgeable person, a literate person, should be much more worshipped. This is the duty of all. То есть долг общества состоит в том, чтобы поддерживать и кормить и заботиться о таких достойных личностях, ведающих личностях, просветленных личностях, которые обучают других духовной мудрости. So in this way, by controlling the passion toward the worldly things, a person should control his senses and should То есть человек должен научиться, должен постараться обуздать свои страсти мирские и посвящать себя служению Господу. This is also, he is presenting an example that this is also a very much important thing in our families, that the master of the family, the head of the family, should at least preach once to his family, and he should guide them. And now we are seeing that in our families, the persons are not gathering together. So everyone is free and everyone is having their mobile pass, their things, and they are not concerning to any other one. That is not very much good. И также вот эта лила подчеркивает урок, значимость того, что глава семьи должен регулярно собирать всю семью, воспитывать их, наставлять, образовывать их, потому что мы сейчас видим плачевное положение современного общества, где все семьи, они какие-то разрозненные, каждый сидит, уткнувшись лицом в свой телефон, в соцсетях, и везде царит невоспитанность какая-то, отсутствие культуры поведения, и уже не говоря о духовных знаниях, просто даже обычной культуры поведения нет. И это неправильно. And after that, Shri Rishabdev Ji took that announcement. И после этого Ришабдев объявил, что он покидает престол. And went to the forest, and he caught
all the siddhis, extraordinary qualities. Он дал вот такие прощальные наставления всем сыновьям и подданным и ушел в лес, отрекшись от престола, и там он обрел все совершенства. But Rishabdev did not accept them because he was thinking that these extraordinary qualities always sometimes fetches the yash and the bad, the good name and the bad, and by that a person became far from his motive, his goal. То есть он обрел эти мистические силы и совершенства, но не принял их, он отказался от них, потому что он видел, какой сильный соблазн присутствует в этих особенных мистических силах, потому что это человека может опять отвлечь на желание почести, на богатство, что он будет злоупотреблять мистической силой, чтобы набрать себе последователей и разбогатеть. И поэтому он смиренно отказался от этих ситхи. One day there was a good fire, and Shri Rishabdev Bhagavan entered into that fire. Однажды в лесу начался пожар, лесной пожар, и Господь Ришабдев вошел в пламя этого пожара. And Damanand, with his help, that good fire, with the help of Shri Rishabdevji, burnt that whole forest. И с помощью Господа огонь испепелил весь этот лес. The body of Shri Rishabdev is transcendental and it is not burnt. The body is that the cross body of whole wood and whole creatures who was living in that but they was burnt by fire and their vasana was burnt by the kindness of Shri Rishabdev. То есть что произошло, так как Господь неуязвим, у него трансцендентное тело, его невозможно сжечь. Но огонь сжег все деревья, всех обитателей этого леса, всех птиц, животных, насекомых, он уничтожил их тела, а Господь по своей милости уничтожил все их васаны, то есть все их желания, которые крылись. То есть они обрели все милость Господа. So normally this story is misunderstood. And person says the otherwise, but actually saying this, that Shri Swarup of Shri Rishabdev ji is transcendental and it is not burnt. But Agni has taken the assistance of Shri Rishabdev ji, Agni burnt their gross body and Shri Rishabdev burnt their sukshma sharira. Очень часто, то есть эту лилу неправильно трактуют, но нужно понимать, что тело Господа не может сгореть в огне, но так как Господь вошел в этот огонь, огонь обрел эту силу присутствия Господа в нем, он испепелил тела всех существ, которые жили в этом лесу, а Господь уничтожил все их вас, то есть их тонкие тела. And Shri Parikshit was very much anxious. Shri Rishabdev is so kindful that he burnt the all passion, all desires of the whole persons of that forest. Then I shall get such a kindness, kindfulness of Shri Krishna. И Парикшит Махарадж был растроган милосердием Господа. Он восхищался, насколько же милостив Господь, что он так помог всем этим живым существам, сам вмешался, чтобы уничтожить все их страсти, все их мирские привязанности. Когда же я стану объектом милости Господа? And Shri Shukdev ji was immediately promoting Shri Parikshit Maharaj that don't bother, you are very much fortunate that Shri Krishna is your Rajan Patir Gurralam Bhavatam Yagunam Daivam Priya Kulpati Kwacha Kinkarovaha. Shri Krishna became the master of you persons. Шукадев Госвами, он подбодрил Парикшит Махараджа, сказал, что ты сетуешь, что у тебя нет милости, когда Кришна сам возглавил твою династию, стал покровителем твоей династии. He accepted to be the master of you, the duty of you. Кришна стал покровителем и божеством вашей династии. They became the chief of your dynasty.
Он возглавил всю династию. Sometimes he became your servant, and sometimes he became your sarthi, the driver of your chariot. То есть как же он служил твоему дедушке? Он стал добровольно стал его возничим, управлял его колесницей. Он служил твоим предкам. So actually saying, Shri Krishna is very kind to you persons. Кришна пролил неописуемую милость на твою семью. Shri Krishna muktim darat karchit smar bhakti yogam easily gives mukti, the salvation, but not bhakti yoga. He does not give the bhakti yoga. He gives mukti. Кришна с легкостью, готовностью дает мукти, освобождение, но он запросто не дает никому бхакти. Suddenly he gives bhakti yoga if a person is competent to bhakti, only then he gives bhakti. Otherwise he gives bhog and moksha. And if a person accepts bhog moksha, then Shri Krishna hides the bhakti. И Кришна иногда проверяет людей, он дает с легкостью человеку Богу и мокшу, то есть наслаждение, состояние, возможность освобождения. И если человек хватается за это, тогда Кришна уж точно не даст ему бхакти. А бхакти Кришна редко дает, но только тем, у кого есть компетенция на это, адикар, квалификация. And in this day, Shri Rishabdev Bhagavan ki Jai! И Господь вернулся в свою вечную обитель. His eldest son, Adi Bharat, he crowned him. И его старший сын, Ади Бхарат, был коронован, занял место отца на престоле. Shri Bharat thought that if I shall do yajna, my praja will also follow me. So he started yajna. И Бхарат подумал, если начну делать яги, то все последуют моему примеру. But in yajna, he is always having the idea of Shri Krishna Bhakti. Но когда он совершал яги, он думал только о Кришне и о преданности ему. He is thinking that the performer of this yajna is not me, but its performer is Shri Krishna. Потому что он считал, что это не я провожу яги, Кришна проводит эти яги сам. The result of this yajna will not come to me, but the result of this yajna is for Shri Krishna. And I will surrender all the result of this yajna. То есть он не считал себя картой, он считал, это сам Кришна проводит яги, и все плоды этой яги предназначены для него, а не для меня. And all the deities to whom I am going to serve or respect or offer the yajna, those deities are also a paribhav, a lila of Shri Krishna. И вот эти деваты, полубоги, которым я делаю подношение во время яг, я делаю это не им лично, а им как представителям, как вайбхаву Шри Кришны, как части Кришны. So, when he is offering, saying this Agnaya Swaha, he thinks that I am worshipping the mouth of Shri Krishna. То есть, когда он произносит мантру, делает подношение Агни, он считает, что он поклоняется рту Кришне. When he is saying offering and saying Surya Swaha, Chandra Swaha, then he is thinking that I am worshipping the two eyes of Shri Krishna. Когда он напоминает солнце, луну, он думает о глазах Кришны. Marubhya Swaha, then he is thinking that I am serving То есть, упоминая каждого девату, он думает, что он служит там ушам Кришны, глазам Кришны, рту Кришны. Indra Swaha, then he is thinking that I am serving the arms of Shri Krishna. Because Indra, is arm.
потом служа Индре, он думает, я служу рукам Кришны. And then he is saying that I am Prajapati Swaha. Then he is thinking that I am serving the forehead of Sri Krishna. Prajapati Swaha, что я поклоняюсь лбу Кришне. Кришны. And the apurva of this yajna is for Sri Krishna. I will describe apurva. Апурва — это яги, предназначенная для Кришны. Я сейчас объясню, что такое апурва. Апурва is a very important thing in Кармаканде. В Кармаканде, в системе Кармаканды, апурва считается очень важной вещью. A Кармаканде, a person who is often performing Кармаканда, he always thinks that whatever I am doing, this activity will not stay for a long time. Любой последователь Кармаканды, когда он совершает ритуалы свои яги, он думает, что то, что я сейчас делаю, это не будет вечным. This yagya will finish in 7 days, 50 days, in a month, or even in 100 years. But one day, it is going to be finished. То есть практикующий Кармаканду понимает, что вся деятельность, которую он совершает, она временна, что эта ягья закончится там через день, через 3, через 7, через год или даже через 100 лет, но все равно этому ритуалу придет конец. And it is a rule that if the fuel is removed, fuel is finished, then fire will finish. И все понимают, что если дрова закончились и ги, то там постепенно этот огонь потухнет. So if there is no karma, then result should also be finished. И то есть, если нет кармы, то и результат тоже закончится. But he says, but Mimamsa Darshan says, no, the result of the karma, the result of output of the karma will not finish. Но Мимамса Даршан, философия Мимамсы, карма Мимамсы говорит, что нет, последствия кармы не закончатся, то есть реакция на карму. The result of karma will rest in the sukshma sharira or in man of a person. Они считают, что вот эти последствия этой кармы канды, они будут потом храниться в тонком теле человека или в мане, в уме. And on the time, either in this life or life beyond life, on the other life, he will get that result, whatever he has done in his previous life, he will get its result. So that is apurva. То есть то, что они считают апурвой, это то, что вот это благо, которое они накапливают, совершая яги, и они верят в том, что вот это благо они получат или в этой жизни, или в последующей, или через какую-то жизнь, но что это уже их запас хорошей кармы. So, in performing every rituals, every kanka, a person, first of all, takes sankalpa. He will take water and he will chant, he will utter the sankalpa and decide the apurva. In sankalpa, apurva will be decided. То есть апурва вот этот большой стимул их всей практики. И когда перед началом любого ритуала или яги совершается санкалпа, обет, и в этом обете озвучивается апурва, цель, ради которой совершается этот ритуал, что они хотят получить взамен. And taking the water, you will decide the apurva that I am going to perform this ritual. And the result of this ritual is this, and that will be achieved by me or my father or my wife or my son. This all will be previously decided, and that is called apurva. То есть все яги проводятся всегда с определенной зафиксированной целью. Брахман, проводящий ягью, озвучивает, что вот эта жертва приносится ради того-то. Мы хотим такую-то апурву
вот или для себя лично, или там для сына, для отца, для предков, для родственников, что это очень определено и зафиксировано, то благо, которое они хотят получить взамен за вот эту ягью. So apur means the fixing of the result. It's for and to who is the user of that result. То есть цель — это зафиксированный плод, который они жаждут получить взамен за эту ягью, и для кого он предназначен, тоже озвучивается. Кто получит благо от этой, кому предназначена эта пурва, эта яги. So while Shri Adi Bharat was performing a yagya, first of all he is having the sankalp and he is saying that I am doing this yagya for the pleasing of Shri Krishna, for the pleasing of Shri Krishna, for the pleasing of Shri Krishna, not for me. Но когда Ади Бхарат проводил яги, он озвучивал во время санкалпы, что апурва предназначена для Кришны, для удовольствия Кришны. She, in this day, preaching and establishing a model, Shri Bharat has left his kingdom. То есть вот такой своей жизнью он учил всех, как сам был идеалом поведения и учил всех подданных, как правильно проводить яги, и через некоторое время он покинул престол. And in forest he is meditating Shri Krishna, and sometime at the time of service of Shri Krishna, he gets so much joy of premanand that he forgets the performing service of Shri Krishna. И, находясь в лесу, он совершал уже медитацию на Господа и достиг такого высокого уровня, что он в состоянии испытывал премананду, такое блаженство от вот этой према-севы своей, что иногда начинал забывать о том, что отвлекался вот этим состоянием, забывал о служении Господу. And at that time, he is very sorry that, oh, I forget the service of Shri Krishna, and I am relishing the relishment, the sweetness of prema, and not service. So premananda is not great thing. Sevananda is much more great thing. Premananda vashe, kabhu sevananda badhe, sehi premanande priti, bhakte mahatruhe. If sometimes premananda makes hindrance in sevananda, a bhakta always prefers sevananda, not premananda. Like Daruka. И что происходило, вот эти волны блаженства, этой премы, божественной любви настолько похищали его сознание, что он отвлекался от севы, и затем он начинал порицать себя, какой же я негодный, что я позволяю вот этим состоянием восторга отвлечь себя от служения Господу. То есть преданный всегда предпочитает сева-ананду, блаженство севы, а не према-ананду, вот эти экстатические состояния, которые он субъективно испытывает, любя Господа. For example, as she is bathing Shri Krishna in the winter season, and at the same time he gets murcha, consciousness. And while the consciousness, he resumes the consciousness, then he say, oh, half an hour gone and Shri Krishna is back, and he may be trembling, and it is too cold, and why I became unconscious. So it is not proper. By my unconsciousness, by my relishing of this premananda, the sevananda is, and he became the obstacle. So he is not healing his premananda, but he is desiring seva. То есть преданный, например, в своем трансе или медитации, он омывает Кришну, и вдруг от этих удивительных ощущений блаженства он теряет сознание и лежит без сознания какое-то время. Потом он приходит в себя и понимает, что уже столько времени прошло, а Кришна до сих пор стоит мокрый, и может ему уже холодно.
от того, что его не выслушали, не переодели. И он начинает порицать себя, думает, ну что же я творю, почему я так позволил себе расслабиться вот соблазненным вот этим экстатическим чувством блаженства, когда мне нужно фокусироваться на моей севе, на моем служении, а не желать чего-то личного для себя, удовольствия. And to concentrate on seva, he starts chanting Gayatri mantra. Dhiyo yunaha, oh Shri Hari, please give me dhiya, the buddhi, by that, by which we can concentrate on your bhakti. Gayatri mantra is a bhakti mantra. И жажда тогда служить достойным образом Господу, преданный начинает памятовать свою гаятри мантру, прама гаятри, которая является вайшнавской тапракти мантра полностью, тиё. Он говорит, о Господь, дай мне интеллект, разум, с помощью которого я смогу правильным образом служить Тебе достойно. One day, Shri Arbhat was chanting Shri Krishna. And at the same time, the Gayatri mantra, at the same time, a she deer came to drink water in the river. Однажды Бхарат Махарадж, он воспел святые имена, памятовал Гаятри, и вдруг олениха подошла к ручейку напиться воды. And before her, a lion roared on her. И на нее сзади зарычал лев. But she did not get any way to escape. So she jumped over the river. Но ей некуда было отступать, некуда было бежать, кроме как вперед. И поэтому она ринулась напрямую вперед, чтобы пересечь реку, перепрыгнуть ее. She reached on the other bank. But by jumping, his gun, his bull was falling in the river, and she reached on the other bank, and there she died. Оленихе удалось, это она не удалось перепрыгнуть через реку, но так как она была беременна от шока, вот этой от травмы, от страха, от этого прыжка, она потеряла свой плод. То есть олененок выпал из нее, и она выбралась на другой берег, но от изнемождения она тут же умерла, ну, стала умирать. That deer calf was floating and was shedding in the stream of the river. And Shri Jadharaji, Rajabhata, he is now Rajabhata, he is Adihara, he just protected, just helped him and saved the life of that deer calf. А Ади Бхарат, он увидел, что вот этот плод ее, уже ну, почти это зрелый олененок, он плыл вниз по течению по реке, и он подбежал к реке и вынул этого крошечного олененка из воды. So far he was right. But now Maya came in his heart, in his mind. До этого его жизнь была совершенной, но вот в этот момент Майя подобралась к его сердцу и уму. He thought that I am the protector of this deer. Вдруг он себя почувствовал покровителем этого олененка, его опекуном. And this is mine. Он подумал, мой олененок, это мой ребеночек, которого я должен охранять. This me and mine, this is mine. Вот это me, my, вот это ахамма, меди, я, мое, вот это мое, как только появляется, тут же значит, что мы под контролем иллюзорной энергии Господа оказываемся. So he took it to his ashram. И он отнес олененка в свой ашрам. While he is chanting and doing meditation, at that time he made the child, that Hari child, that deer calf with him and just patting it. By one hand he was doing mala, by other hand he was patting the Он мгновенно, вот почувствовав себя опекуном этого олененка, он стал привязываться очень сильно. То есть он даже когда читал джапу, он в четке держал в одной руке, а другой рукой поглаживал этого олененка все время. Sometimes, when he is chanting, then that calf
deer was with his horns was caressing his back. А иногда, когда он совершал медитацию или там воспевал святые имена, олененок своими крошечными рожками щекотал его за шею сзади. He became sometimes very much disturbed father, that this is the morning time, and if I will be I become late, then I will not get milk from the milkman. И он постоянно, он стал озабоченным жизнью этого олененка. По утрам он думал, надо пораньше вскочить, побежать молока приобрести для олененка, потому что если я встану поздно, то молочник уже продаст там или раздаст все свое молоко. So leaving his mare, he rushed to the milkman and take the baby, the milk from the milkman and took it and putting a cotton wick in it, he tried to just feed the milk to that child. То есть он уже стал пренебрегать своими ниямами, то есть своей саданой, и вместо этого бежать куда-то за этим молоком, потом выпрашивать молоко у молочника. Он брал такой хлопковый фитилек, вымакивал его в молоке и потом клал мордочку, ну, в ротик этого олененка и так как через соску его кормил молоком. The little child was very much beautiful, as well as very much charming. And sometimes he licked the chandan, sometimes he eats the tulsi, sometimes he eats the bhog. And today there is no bhog, today there is no chandan, today no tulsi. And in this way, his worship became little, his worship became И, конечно же, этот олененок был очень симпатичным, очаровательным таким, лапушкой такой. Он стал проказничать со временем. То он съедал богу, предназначенную для подношения Господу, то он там слизывал сандаловую пасту, то поедал листики тулоси. То есть уже начинал вредить пуджи Адибара, потому что тот потом не мог эту еду предложить, она уже была оскверненной, и тулоси не мог предложить. И так начиналось все. And meanwhile, a group of deers reached there and that son, that child of deer was joined the group and he was playing with them. Позже он подрос, и однажды стадо оленей прискакало на лужайку рядом со шрамом. Адибарата этот олененок увидел других оленей и помчался играть с ними. And he went far from his ashram. А когда они двинулись там в лес, он побежал вслед за ними и ушел очень далеко от ашрама. And Arjuna became very much perturbed and just searching his child. He went and he saw the footprint of that mrig, that deer. И Адибарат пришел в полный ужас, отчаяние, стал повсюду бегать, искать своего олененка, и в одном месте он увидел отпечатки копыт олененка. And he said, "Oh, Prithvi, you are very much fortunate that you have the footprint of my child on you." И он сказал: "О, мать земля, как же ты удачлива, что ты украшена отпечатками копыт моего ребеночка." And meanwhile, at the same time, the moon was rising, and seeing a mark of deer in the moon, he was saying, "Oh, Chandradev, you are very much kind. You have accepted my child in your chariot." Это уже было вечером, и стала всходить полная луна на небосклоне. Он увидел вот этот силуэт оленя, изображенный на луне, и сказал: "О, Чандрама, как же ты милостив, ты взял моего ребеночка к себе в колесницу." This is a human psychology. You may ask any mother, she will say that one moon is in the sky and other moon is in my hand. Это человеческая психология, то есть чистой воды. Спросите любую маму, она вам скажет: одна луна светит на небосклоне, а вторая луна лежит тут у меня на коленях. So in the same way, Shri Bharat is imposing
so many great virtues and qualities in his childhood. То есть Бхарат приписывает вот эти несуществующие удивительные качества этому олененку, то есть проецирует их. And after some time, the child that Bhikkhu returned to Sri Adhvara, and he was embracing, taking his grasping his neck, taking his neck, he was embracing him and was weeping. Where have you gone? Where I have reached you? Very hot. Через некоторое время олененок вернулся домой, и это Бхарат был вне себя от счастья, он обхватил олененка за шею, там, заливал его слезами, говорил: «Ну, родненький мой, куда ж ты запропастился так? Я так волновался за тебя, я думал, с тобой что-то случилось». And he was thinking that if I will die, then who will care? А потом он уже стал переживать о будущем. Он думал, когда меня не станет, кто тебя будет опекать? At the same time, he got the time of his own death. Ну и, конечно же, смерть наступила скоро для Адибарата. And he was thinking that who will care my child and say, oh, he left his life. И в момент смерти он опять волновался о будущем своего олененка и произнося имя олень, ну так говоря, о, олень, он умер. Антея мати сагати. At the last moment, a person will think of the thing, of this thing, he will get the same thing. Последние мгновения жизни очень важны, потому что то, о чем думает человек в последнее мгновение жизни, определяет его следующее воплощение, форму жизни, в которой он родится. So, it was previously said that so far our prarabdha is with us. We cannot leave our body. Even we are getting, a person is getting very much difficulties. He is on the ventilator, he is getting on the getting so much difficulties, even then he will not die. Но мы не контролируем свою смерть. У нас может быть, что пока присутствует прарабдха карма, то, что мы должны отработать в этой жизни, мы не можем решать, когда мы уйдем. Даже если человек там калека, в инвалидской коляске, жутко мучается, он не может сам решить, что сейчас я вот захочу и умру. But as soon as his prarabdha will finish, then his man or sukshma shari will go to the desired body. Мы вынуждены оставаться в этом теле до тех пор, пока существует прарабдха карма, карма, которая, плоды кармы, которые нам надо испытать в этой жизни. Как только эта прарабдха карма истощена, то ум вместе с атмой уходит в следующую плоть. During his whole life, he is thinking of a person, of a thing, and that thing will come in his image, and his body, his second body, will go to dead body. Но у каждого в жизни есть свои привязанности какие-то, о которых человек часто думает. И естественным образом в момент смерти человек подумает об этом объекте своей привязанности. Этот образ проявится в уме, и ум тогда пойдет вслед в следующее тело, которое соответствует вот этому джати, вот этой категории, о которой думает человек. And his soul will also follow his second body. Душа пойдет вслед за тонким телом. And in this second body, in his gross body, the new gross body, the second body has accepted that it is me. That body will take birth, and in which he has left his attachment, that body will die. То есть тонкое тело всегда сопровождает душу. Ум, интеллект, ложное эго, чита, они уходят в новую плоть. То есть как только тонкое тело прикрепляется к новому грубому телу, начинает считать себя, что я — это тело, и тут же пресекается связь со старым телом, и он просто уже труп. So Адхвара was continuously thinking of the deer. So he got the мрыгдеха.
Из-за того, что вот эти последние время перед смертью он постоянно думал, бы предвзят мыслями о своем олене, то он и получил теле, родился в теле оленя в следующей жизни. But his remembrance was not disturbed. And in the second body also, in that dear body also, he was remembering that previously I was a king and due to this attachment, due to the attachment for this deer, I got this body. Но Господь оставил ему память, и родившись в теле оленя, он продолжал помнить, что он был царем в прошлой жизни, и прекрасно понимал, почему он оказался, стал теперь оленем. Знал, что я привязался к олененку, и из-за этого теперь я сам олень. So he left Kalinga Pradesh and again came to his own place. И он вернулся тогда, он пришел в то место, откуда он был родом изначально. And remembering Shri Krishna, one day he left his that dear body. И то есть вернулся на родину и медитировал на Кришну, и закончился срок его пребывания в теле оленя. In third life, Shri Jamharat, Shri Adiharat got the body of a Brahmin. И в третьей жизни он получил рождение в семье брахмана. In Adiharat, he could not leave the ego that I am the king. Потому что в его первом воплощении, когда он был Адибаратом, он все равно не мог избавиться от этого ложного эго, что я царь. And this deer is also my pupil, and this is my duty, being a empire, being a king, that I should protect it. А из-за того, что царь всегда чувствует себя ответственным за всех подданных, просто кшатрия чувствует себя обязанным всегда всех вызволять, помогать. Когда он встретился с этим олененком, он почувствовал, что я должен его опекать, то есть это мой долг. So why he did not got salvation, moksha? И поэтому он не достиг тогда освобождения. In the second life of a deer, he his intellect and his vigyanmay kosh was not very much developed. Но когда он был, discrimination power was not very much developed. Когда он был в теле оленя, понятное дело, его способность рассуждать не была сильно проявлена в таком воплощении. As he was an animal. Vigyan, потому что он был в теле животного. So in Jalapadat, the Annamaya Kosh is there, not Manomaya and Vigyanmaya. То есть теле это Annamaya Kosh, то есть уровень пищи и питания. This is Jal, this is Jal. То, что мертвое, в нем только... It is Annamaya Kosh only. Это только Annamaya Kosh. In... Yes. No, I think that in Jalapadat there is Annamaya Kosh. In the animals, there are Annamaya and Pranamaya. Both koshas are very much powerful and they are the living persons. То есть в мертвых объектах присутствует только Annamaya Kosh. Но в животных присутствует Annamaya Kosh и Pranamaya Kosh. And in human, the Annamaya, Pranamaya and Manomaya. В человеке присутствует Annamaya, Pranamaya и Manomaya. Manomaya. And so Manomaya koshas are also in some creatures. They are Manomaya koshas are also. And they can justify, they can do as a doggy has the quality that he can smell a thing and he can catch a thief. So that is natural. So Manomaya koshas are also there. But in human, there is Annamaya, Pranamaya, Manomaya and Vigyanmaya. Four koshas are formed in a human. В некоторых животных есть Manomaya koshas, допустим, умные животные, как собаки, там, дельфины, слоны, они могут мыслить, собака может там
нюхом своим выискать преступника там. То есть, но в человеке, кроме мана Майкоша, есть еще вигьян Майкош. So though a human is very delicate and tiny creature, even then he has the vigyan Maikosha. So he can control even a lion also. Человек по сравнению с хищниками очень уязвимый и слабый, но из-за того, что у него есть вот эта вигьяна, то есть вот этот разум огромный, то он может укротить и льва, и тигра. Because the intellect of a human is very, very much developed. And the mind, the computer of mind is so developed that even supercomputer is failed in its comparison. То есть человеческий мозг, он настолько мощный, что даже компьютер не может тягаться с человеческим мозгом. То есть разум умного человека — это мощное оружие. So man is the best creature, best creation of God. Поэтому человек — это высшее творение Господа. So in Vaishri Jadhara, Shri Adhara took the third life. Then he was so much developed in his intellect that he, from the very beginning, was remembering his previous lives. Но когда уже оставив тело оленя, Адибарат снова воплотился. В этот раз он воплотился в теле Брахмана. И с самого раннего рождения у него был мощнейший интеллект, и он помнил все свои предыдущие жизни. То есть он уже был очень возвышенным. And he thought that if I will show myself as a clever person, then I have to be tied in the snare of Maya. So from the very beginning, he showed himself as if he is a very fool person. И он понимал, что этот мощный интеллект втянет его в проблемы, что если все поймут, насколько он умный, его втянут в какие-то там эти иллюзорные всякие узы майи. Поэтому он решил притворяться дурачком с самого рождения. And everyone was thinking him that he is a fool person, and even then his father made his yajnopal sanskar, and at last his father went out. Все его, конечно, жалели, думали, дурачок родился в семье у нас, непутевый, но все равно отец дал ему браманский шнур, посвящение, уповит провел. Позже отец покинул этот мир. His brothers deputed him for the protection of the crop in their field. И братья поручили ему следить за коровами в полях. And he was thinking that Ramji ki chidiya, Ramji ko khe, acharo di chidiya, bhai bhai pe. Let me say, the birds are of the God, the grains are, that is also God. So let the birds take the grains. А не за коровами, а он должен был за урожаем, за зерном следить, за пшеницей, там за рисом в полях. А он подумал, ну, птицы — это дети Божьи. Господь сотворил зерно, пусть его дети кушают. Что я буду им мешать? Шри Шукдевджи described the vairagya, renouncement of Шри Джагхарата. Шукадев Госвами описывает вайрагью, отреченность Джагхарата. That on a native bliss, there was a rich person that was of Shuddha, and there was the rich person the person says told him called him as a Raja Sahab, king. И там рядом, там была деревня целая Шудр, но все местные самого состоятельного дядечку называли своим царем. Actually, he was not Raja. Он никаким царем не был, он был шудрой. But in respect, person says him king. Ну, подлизываясь и так, все его называли царем, наш царь.
He prayed Devi Bhadrakali that if I should get a son, then I will offer a human life to you. Этот так называемый царь, он помолился богине Кали и пообещал, если ты мне дашь сына, я принесу в жертву тебе человека. And by chance, the person got the son. По совпадению, случайно, у него родился сын. So he took a person to whom the king has given capital punishment. He said that he is giving it to us. И он тогда выпросил у настоящего царя пленника, которого обрекли на смертную казнь, он говорит, дайте мне его, я сам его убью. Преступника, которого должны были казнить, он просто попросил, чтобы ему выдали такого. Because they were the jallad. So this one was there. They will slaughter the person. То есть он говорит, это наше дело казнить. Давайте нам этого преступника, мы его убьем. The thief who was tied with the ropes, he came to know that tomorrow I am going to be slaughtered. И кто-то рассказал этому преступнику, которого должны были казнить, что завтра его принесут в жертву. So, in any way, he broke the ties and he escaped. Каким-то образом он сорвал с себя эти оковы и сбежал из тюрьмы. And all the guards was quarreling to each other. One was saying, "Oh, Narsingh, it was your duty time." And Narsingh was saying, "Oh, Keharsingh, it was your duty time." Стражники вспомнили. In that time, the prisoner was here, but in your Они, стражники, всполошились, стали винить друг друга, говорят, во время твоей смены сбежал. Тот говорит, нет, дорогой, тут еще был во время моей вахты. Это во время твоей вахты сбежал, ты виноват. Then a Chatur Singh came, a clever person said, came here, and he said that this is not the time of quarreling. This is the time that here should be a person to whom the king can slaughter. Но более умный из стражников подошел к ним и сказал, сейчас не время ссориться, дураки, нам надо сейчас кого-то найти, посадить сюда, чтобы завтра его могли казнить. So they changed the person and they saw that Shri Jagannath was dancing on his field, having the stick on his hand. And he was doing sankirtan nirti. И они побежали искать новую жертву, чтобы там заменить этого преступника, и увидели, что в поле стоит Джатбарат с палкой в руках и радостно пританцовывает. То есть у него киртан был, киртан, танец там. And they said, "Will you follow us?" And Jagannath was ready, and he followed them. Они его подозвали, говорят, пойдешь с нами? А он говорит, да, он говорит, хорошо, и пошел. Ну, стал пританцовывать, пошел вслед за ними. And while he was tied with the ropes in the prison, the king came and he saw that this is not the same person to whom we have got. И они завели его в тюрьму, посадили туда в клетку. И когда пришел этот царь, он говорит, а что с ним случилось, что он как-то по-другому выглядит. He was a black person and this is a very fair complexion. Вчера у нас очень темнокожий тут сидел, а этот очень светлый такой. But the guard said, no, he's the same person. At that time, there was no light, so you was thinking, seeing him as if he is black, but he is... Стражники стали там заметать следы, говорят, да нет, вы ошибаетесь, просто вчера света не было, он показался вам таким черным, это тот же самый. And king said that he is very much long, that person was very short. А то, что он еще вырос, при этом говорит царь еще со светом, уже тот был коротышка, а этот высокий. They also said, no, in the comparison of a tall person, he was seen as a short person, but now there is no tall person, so he is being seen as a
толпаса. Стражники сказали: да нет, вы просто видели его рядом с очень высоким вчера, на фоне его он казался покороче. Ну, это тот же самый. Anyhow, the king did not care for it, and on the next day, the thieves made Shri Janaka to bath. И царь подумал, да какое мне дело на самом деле? Главное казнить завтра. И на следующий день вот такая банда воров, они пошли мыть Джатбарата перед жертвой. And documenting him with good rock and ornaments, they took him to Shri Devi Mata. Потом они его обвязали веревкой, украсили, чтобы он красиво выглядел как подношение, и повели в храм Дурги. Priest came there and they established the fire. They worshipped the Devi as well as worshipped the Balu to whom they are going to slaughter. И зашел туда жрец в храм, зажег огонь, стал поклоняться Дурге и стал поклоняться этому телу, которое он должен был принести в жертву богине. They fed him and she Janhara easily, without any disturbance, he ate full stomach. Они покормили его, он радостно съел все, что ему принесли. До отвала наелся. And as the priest took the salt and he was about to hit on his neck, the Devi Bhadrakali could not tolerate it. И когда жрец занес нож над горлом Барата, то богиня Кали не выдержала. And immediately, breaking the duty, Devi came out and just taking the sword from the hand of the priest. First of all, she cut the head of her. Кали не выдержала, она вырвалась из божества, то есть божество раскололось, вышла Кали, выхватила этот жертвенный нож из рук жреца, первым делом отрезала ему голову. And all persons who were sitting there, that Baldan festival, they, Shri Devi cut the heads of those persons. А так как там целый праздник был, их много было там празднующих, то она всем голову подрезала. And just lifting the head and playing the with the ball of heads, Shri Devi was dancing at there. Она стала жонглировать их отрезанными головами и танцевать. Shri Janhara immediately came to Devi and in his ear, Shri Janhara just recited the Krishna Nama Mantra and said, O Devi, now you are a Vaishnava, the third way Vaishnava. Когда она так танцевала, Джатбарат подошел, стал рядом с его правым ухом и произнес имя Кришны в ее ухо и сказал, теперь ты Вайшнави. And now you should leave this slaughtering and this violence. Не надо больше никому голову отрезать. And Devi returned to his retreat, and Shri Janhara came, and as soon as he came out of the temple of Shri Devi, somebody was saying, Oh Janhara, you are wearing a very good dupatta. In which cost have you got it? And he said, you require it, you take it. He gave it. И богиня Дурга успокоилась, вернулась обратно, проявилась в форме божества, Джатбарат вышел оттуда из этого храма, а так как он был весь наряжен, так как он был жертвой, на нем была красивая такая дупата, и кто-то повстречал его и сказал, где ты себе такую красивую дупату взял? А он говорит, если вам нравится, берите, мне не жалко. Somebody told that this garland of pearls is very shining. А кого-то... You want it, you take it. То есть, так... Everybody took everything
of Sri Jagannath. И когда его родственники увидели на нем это красивое, этот чадар, жемчужное ожерелье, там все украшения, все говорят, где ты себе такое приобрел, он просто раздал это всем, кому что нравилось, они себе позабирали. And only in one copy and bypass, Sri Jagannath returned to his field. Только осталось на нем нижнее белье и такая набедренная повязка, и он вернулся обратно сторожить свое поле. This is the vairagya of Sri Jagannath. Вот такова вайрагья, отреченность Джадбарата. Now, Sri Shukdevji is describing the jnana of Jagannath. А сейчас Шукадева Госвами рассказывает о гьяне Джадбарата. Шри Шукдевджи рассказывает, in that гьяна Джадбарата, how he gave the гьяна Джадбарата, it will be described on earth. Прохоган. И тоже мы услышим уже завтра о том, как он дал наставление, то есть о гьяне. Балабриндаван Бихари Рамани. Саду, саду. Govinda jai jai Govinda.